Пламя взвелось резко и жадно, будто только и ждало этого момента. Мачеха стояла у костра во дворе нашего загородного дома, того самого, который отец строил почти 10 лет, и, не колеблясь ни секунды, швырнула его кожаный кейс прямо в огонь. Кейс ударился о полено, перевернулся и мгновенно оказался в самом центре пламени. Черная кожа начала съеживаться, по швам пошел серый дым, запах паленого материала смешался с ароматом горящих веток. Я замер. Все произошло слишком быстро. Ее движение резкое, почти театральное. Ее взгляд холодный, чужой. В этом взгляде не было ни сожаления, ни страха. Только раздражение, как будто она избавлялась от старого, ненужного хлама. «Хватит хранить этот мусор», — сказала она сухо. «Его больше нет. И прошлого тоже нет. Мусор». Она назвала мусором вещь, с которой отец не расставался больше 20 лет. Я помнил этот кейс с детства. Он всегда стоял в его кабинете, аккуратный, ухоженный, с блестящими замками. Отец брал его на встречи, на переговоры, даже в поездки. Внутри были документы, контракты, какие-то бумаги, о которых он никогда подробно не рассказывал. Но я знал, для него это было важно. После его смерти кейс исчез. Я искал его в кабинете, в шкафах, в сейфе. Мачеха лишь пожимала плечами и говорила, что, наверное, его забрали вместе с вещами из больницы. И вот теперь он внезапно нашелся, чтобы через минуту сгореть. Огонь разгорался сильнее. Кожа лопнула, один из замков раскалился до красна. Я слышал, как трещат швы. Внутри что-то щелкнуло, может, пластиковая папка, может, флешка. И в этот момент во мне будто что-то оборвалось. «Ты с ума сошла!» Вырвалось у меня. Она повернулась ко мне медленно, почти лениво. «Я устала от твоих подозрений. От этих глупых намеков. Все уже решено. Завещание оформлено. Дом мой. Компания моя. Ты получил свою долю. Живи дальше». Ее голос был спокойным, но в нем звучало предупреждение. Она была уверена в себе. Слишком уверена. Я вспомнил последний разговор с отцом в больнице. Он был слаб, но глаза оставались ясными. «Если что-то случится, — тихо сказал он тогда, — не верь всему, что увидишь на бумаге. И береги кейс». Я тогда не придал значения этим словам. Думал, бред, страх перед смертью. Но теперь они звучали иначе. Огонь начал пожирать внутреннюю подкладку. Я видел, как из приоткрытой крышки вырывается дым. Еще немного, и все превратится в пепел. Я шагнул вперед. Жар обжег лицо, ресницы защипало. Мачеха резко вытянула руку, будто собиралась меня остановить. «Не смей!» — крикнула она. Но я уже не слышал ее. Я схватил ближайшую палку, попытался оттолкнуть кейс к краю костра, но тот застрял между поленьями. Пламя лизнуло рукав куртки, ткань мгновенно потемнела. Я выругался сквозь зубы и, не раздумывая больше, сунул руку прямо в огонь. Боль вспыхнула мгновенно, резкая, жгучая. Но адреналин перекрыл все. Я нащупал ручку кейса. Она была горячей, почти невыносима. Кожа под пальцами обжигала. Я сжал зубы и рванул изо всех сил. Полено сдвинулось, искры разлетелись в стороны. Кейс выскочил из костра и тяжело упал на землю. Я отшатнулся, прижимая обожженную руку к груди. Сердце колотилось так, что в ушах звенело. Мачеха смотрела на меня так, словно я разрушил тщательно выстроенный план. «Ты ненормальный», — прошипела она. «Думаешь, там что-то изменит твою жизнь?» Я опустился на колени рядом с кейсом. Кожа обуглилась по краям, но корпус держался. Замки почернели, однако выглядели целыми. Изнутри все еще шел тонкий дымок. «Да», — тихо ответил я, — «думаю, изменит». Она нервно усмехнулась, но в ее глазах впервые мелькнула тревога. Я поднял кейс.
Он был тяжелым. Значит, внутри что-то осталось. Что-то, ради чего она решилась на этот отчаянный шаг. Я ничего больше не сказал. Просто пошел к машине. За спиной трещал костер, догорая без своей добычи. Мачеха осталась стоять у огня, неподвижная, напряженная, словно понимая, что допустила ошибку. А я вдруг ясно осознал, сегодня сгорело не прошлое. Сегодня из пепла начала подниматься правда. На следующее утро в кабинете нотариуса стояла тяжелая, почти вязкая тишина. Небольшая комната с высокими шкафами до потолка, заставленными папками, казалась теснее обычного. Сквозь плотные жалюзи пробивался бледный зимний свет, ложась на массивный стол и подчеркивая каждую царапину на его полированной поверхности. Запах бумаги, чернил и старого дерева смешивался с легким ароматом кофе. Я сидел напротив нотариуса, положив обгоревший кейс на край стола. Рука все еще ныла от ожога, кожу стянула, пальцы двигались с трудом. Но боль казалась незначительной по сравнению с напряжением, которое витало в воздухе. Рядом, чуть в стороне, сидела мачеха. Безупречный костюм, аккуратная укладка, холодный взгляд. Она выглядела так, будто пришла на обычную деловую встречу, где исход заранее известен. «Это тот самый кейс?» — уточнил нотариус, поправляя очки и внимательно рассматривая почерневшие края. «Да», — коротко ответил я. Он осторожно придвинул кейс ближе, словно боялся повредить что-то внутри. Металлические замки выглядели закопченными, но целыми. Один из них слегка перекосило от жара. Нотариус взял маленькую отвертку из ящика стола и аккуратно поддел механизм. Щелк. Первый замок открылся. Мачеха едва заметно напряглась. Второй поддался не сразу. Пришлось приложить усилие. В комнате слышался только тихий скрежет металла и наше дыхание. Наконец крышка приоткрылась. Изнутри вырвался слабый запах дыма. Нотариус медленно поднял крышку полностью. Внутри лежали папки, слегка потемневшие по краям, но, судя по всему, уцелевшие. Сверху плотный конверт с печатью. Ни огонь, ни дым не успели добраться до центра кейса. «Интересно», — пробормотал нотариус. Он достал первую папку и открыл ее. Я видел, как его взгляд скользит по строкам. Сначала спокойно, профессионально. Затем движения замедлились. Брови слегка приподнялись. «Что там?» — резко спросила мачеха. Нотариус не ответил сразу. Он перевернул страницу, потом еще одну. Его лицо постепенно теряло цвет. «Это...» — он замолчал, прочистил горло. «Простите». Он снял очки, протер их платком и снова надел, будто надеялся, что увиденное — ошибка зрения. Затем достал из кейса второй документ, третий. На стол легли банковские выписки, копии договоров, нотариально заверенные заявления. Я наклонился вперед. «Объясните». Нотариус поднял на меня взгляд. В нем читалась тревога. «Здесь находится завещание, датированное за неделю до смерти вашего отца». Мачеха резко выпрямилась. Завещание уже было оглашено. Ее голос стал жестким. Я лично присутствовала при этом. «Да», — спокойно кивнул нотариус. «Но это другое завещание». Слова повисли в воздухе. Он развернул документ так, чтобы мы оба могли видеть. Подпись отца, четкая, уверенная. Печать. Регистрационный номер. Согласно этому документу, продолжил нотариус медленно, все основное имущество, включая контрольный пакет акций компании и загородный дом, передается вам. Я почувствовал, как внутри все сжалось. Не от радости, от шока. «Это подделка!» — выкрикнула мачеха, вскакивая со стула. Он был тяжело болен. Он не понимал, что подписывает. Нотариус уже доставал следующий лист. Здесь приложено медицинское заключение. В день подписания он был признан полностью дееспособным. Кроме того, он замялся.
Есть видеозапись процедуры подписания. Он положил на стол флеш-накопитель. Мачеха побледнела. «Этого не может быть», – прошептала она. Но на этом бумаги не заканчивались. Нотариус открыл другую папку. Его пальцы дрожали заметно сильнее. «А вот это уже серьезнее», – сказал он тихо. На стол легли банковские отчеты. Переводы крупных сумм на счета, оформленные на имя мачехи. Даты совпадали с периодом болезни отца. Рядом – заявление самого отца о возможном давлении и просьбе провести проверку в случае его смерти. В кабинете стало холодно. «Вызовите юристов», — наконец произнес нотариус твердо. «И, возможно, представителей правоохранительных органов». Мачеха медленно опустилась обратно на стул. Ее уверенность рассыпалась. Лицо стало бледным, губы дрожали. Я сидел молча, глядя на документы. Все, что казалось завершенным и решенным, вдруг перевернулось. Отец знал. Он все предусмотрел. Он оставил доказательства и спрятал их там, где никто не ожидал. И если бы огонь уничтожил кейс, правда исчезла бы вместе с ним. Но теперь она лежала перед нами, черно-белая, холодная, неоспоримая. Юристы приехали быстро. Слишком быстро, словно нотариус понимал, счет идет не на часы, а на минуты. В кабинете стало тесно. Двое мужчин в строгих костюмах заняли место по обе стороны стола, разложили свои блокноты, включили диктофон. Атмосфера изменилась, это уже была не семейная драма, а начало официального разбирательства. Мачеха сидела неподвижно, сцепив пальцы так сильно, что костяшки побелели. Ее взгляд метался от документов к флешке, лежащей на столе, будто она надеялась, что все это исчезнет, если не смотреть слишком долго. «Предлагаю начать с видеозаписи», — спокойно произнес один из юристов. Нотариус кивнул и подключил флешку к компьютеру. Экран повернули так, чтобы всем было видно. На записи появилась палата больницы. Белые стены, приборы, мягкий свет. Отец сидел в кресле, заметно похудевший, но с ясным взглядом. Рядом тот самый нотариус, подтверждающий дату и место. «Я нахожусь в здравом уме и твердой памяти», — звучал голос отца с экрана. «И подписываю этот документ добровольно». Я сглотнул. Слышать его снова было тяжело. Он говорил медленно, но уверенно. Ни тени сомнения. Он поставил подпись. Камера приблизила документ. Дата. Четкий росчерк. Также, продолжил отец на записи, в случае моей смерти прошу проверить финансовые операции за последние 6 месяцев. Я подозреваю, что часть средств была переведена без моего согласия. Видео закончилось. В комнате повисла гробовая тишина. «Это давление!» Вдруг выкрикнула мачеха. Его кто-то настроил против меня. «Это ты!» Она повернулась ко мне, и в ее глазах вспыхнула ярость. «Ты всегда хотел больше». Я смотрел на нее спокойно. Внутри уже не было ни злости, ни растерянности. Только странное ощущение ясности. «Я ничего не знал об этом», — ответил я тихо. Он все сделал сам. Юрист взял в руки банковские документы. Переводы на сумму, он назвал цифру, от которой у меня перехватило дыхание. «Счета зарегистрированы на ваше имя. Подписи совпадают». Он давал согласие. Ее голос сорвался. Это были временные переводы. Тогда почему в его заявлении указано подозрение на мошенничество? Сухо уточнил второй юрист. Мачеха замолчала. Нотариус тяжело вздохнул. Согласно закону, последнее по дате завещания имеет приоритет. Предыдущее теряет силу. Эти слова прозвучали как приговор. Я вдруг осознал, все имущество, компания, дом теперь юридически принадлежат мне. Но вместо радости я чувствовал только тяжесть. Отец до последнего боролся. Он видел, что происходит. И пытался защитить то, что строил всю жизнь. Я требую экспертизы.
Наконец выдавила мачеха. «Это подлог». «Вы имеете на это право», — спокойно ответил юрист. «Но до окончания проверки доступ к счетам будет заморожен». Ее лицо исказилось. Именно это ее испугало больше всего. В этот момент я понял, дело было не в доме и не в деньгах. Речь шла о контроле. О власти. Она считала, что все уже в ее руках. Что я, просто формальность, помеха. Один из юристов закрыл папку. Мы подготовим официальное заявление. Возможно, будет возбуждено уголовное дело. Слова прозвучали четко и безэмоционально. Мачеха медленно встала. Ее взгляд встретился с моим. В нем больше не было высокомерия. Только страх и отчаянная попытка сохранить лицо. «Ты пожалеешь об этом?» – прошептала она. Я покачал головой. «Нет. Это ты пожалеешь, что решила сжечь правду». Она ничего не ответила. Просто вышла из кабинета, громко хлопнув дверью. Когда шаги в коридоре стихли, я опустился на стул. Рука все еще болела, бинт пропитался мазью. Я смотрел на кейс, обгоревший, изуродованный огнем. Он лежал на столе, как молчаливый свидетель всего произошедшего. Нотариус аккуратно закрыл его. «Ваш отец был предусмотрительным человеком», — тихо сказал он. «Немногие так тщательно готовятся». Я кивнул. За окном начинал падать снег. Медленно, спокойно, будто мир возвращался к равновесию. Сегодня огонь не уничтожил доказательства. Он лишь очистил дорогу. И теперь все зависело от меня, не просто вступить в наследство, а сохранить то, ради чего отец пошел на этот риск. Я взял кейс в руки. Он был тяжелым. Но впервые эта тяжесть не пугала. Она давала опору.